семейное гнездышко. Пара рекламных роликов, и мы вернемся к музыке. Love Radio и компания Ars приглашают молодых и одаренных исполнителей принять участие в самом ярком музыкальном событии Европы. Если ты мечтаешь о сцене, присылай заявку на участие в международных конкурсах популярной музыки «Новая волна» по адресу 125-040, Москва, Ленинградский проспект, дом 30, строение 2. Не упусти свой шанс стать звездой. Подробности по телефону 614 88 09 и на сайте www.newwavestars.com. MTV представляет легендарный проект «Подиум». Теперь в России. На что способны наши дизайнеры? Кто из них станет новой звездой индустрии моды? Проект «Подиум» с 8 октября по субботам в 8 вечера на MTV. При поддержке Love Radio. Мы не считаем минуты. Мы играем для тебя 10 суперхитов подряд. Только в эфире Love Radio. Без рекламы. I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. Почему я не должен ехать? Never said goodbye. Someone tell me why did you have to go and leave my world? Что было за хуйня-то? Вы чё, ёпты? Чё, где ты кому сигналишь, ты? Гнида! Слово убери. Ты кому сигналишь, сука? Где кто? Ты на красный посидел? Едешь, Валера! Что случилось? Я не знаю, кто сидит. Что не знаю? Давай на Уральскую заезжай в ГОМ-2. В ГОМ-2 заезжай сюда направо. Сейчас, подожди, позвоним, заедем. Куда, кому ты звонить, если собрался? Я здесь сам на Пионерском живу и вырос. Я тоже здесь живу. Ну а что ты тогда? Кто а ты кому сигналишь-то? Ты, дядя? Ты охуел, что ли? Я проткну сейчас тебя, Вася! Не ты надо, кому пальцы-то свои показываешь? Нож убери, говорю. Смотри, сколько бледей здесь уже было, таких как ты. Ты чё, сука? Успокойся, нож убери. Ты чё, дядя? Нож, говорю, убери. Ты чё, дядя, говорю? Сейчас здесь решим все вопросы. А чё? Пионерскую. Милицию хочешь, что ли, решать вопросы? Милиция? Ты кому сигналишь-то, ты? Ты не прав, дядя! Ты не прав! Еще что-то сигналишь пальцы, я сейчас твой палец тебе отрежу нахуй, понял? Я сигналил, кому? Ты чё, дядя, ты на встречку выехал? Ты чё, сигналишь, пальцы показываешь? Какую встречку? Акцент себе в кредит купил, блатной, что ли? Почему ты акцент купил блатной? А как? Ну, а как быть? Что тебя трясет-то? Что тебя трясет-то, сука? Да меня не трясет, я проткну сейчас тебя, ты! Что творишь ты? Ты что творишь, блядь? УЛ 904 2.0, блядь.